детский парк у Лукоморья, совхоз имени Ленина. У Лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит путь себе кругом. Идет направо, песен заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и долгий день и полный. Там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясно. А с ними дядька Егорский. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колду несет богатыря. В темнице там царевна тоже, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою его идет, бредет сам собой. Там царь Кощей над златом чах, там русский дух, там Русью пах. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел. Вот ученый свои мне сказки говорил.